В общем, короче, я решился остаться здесь. Вот на этом камне расположусь. Сейчас палатку разверну здесь. Вот этот вот слой листьев и иголок будет служить теплоизоляцией. Ну, думаю, неплохое место. И дров много. Озеро вот в 100 метрах. И вот тут идет сразу гранитная гора. И ветра, я думаю, будет меньше здесь.